Ой, порядок. Что за ёлка так ширяка? Как его заглушили? Можно маску за лямку. Угу. Да я тебе говорю, это не гостиница, а паноптикум. Да. Что? И чё? Я перезвоню. Ну и где здесь отдых? Вам кто такое название придумал? Твой отдых. Что-то случилось? Случилось. Так у вас оплачено. А я в казарме переночую. Добрый вечер. Здравствуйте. Свободных номеров нет. Есть подселение, койко-место в двухместном номере. Берете? Беру. Должна вас предупредить, человек, который проживает в этом номере, ужасно храпит. Так что, Ничего, я справлюсь. ну, мое дело предупредить. Девушка, я так устал, что я думаю, что я ничего не услышу. 3-й этаж, 18 номер. Спасибо. Спокойной ночи. Взаимно. Алло, Танюх? Судя по поведению его партнеров, меня бы... Здрасте. Что? Ничего. Иден, скажи мне. Кевин, это не факт, а так. Фу! Отдыхаешь? Ну спи, спи, маленький. Я к тебе потом приду. Ночью.
Доброе утро. У вас такой вид, как будто вы всю ночь не спали. Читал. Доброе утро. Доброе. Свежо выглядите. Как у вас так получилось? Мы с ним подружились. Пропишешь? Свободных номеров нет. Только подселение койко-места в двухместном номере. Разберемся. Все, капец.